Покажите. Вот громада, решение суду, покажи. Вот журналисты, покажите решение суду. Покажите. А? На основании чего? Решение суда, покажите. Решение стоит. Где-то Только спаивать народ может и засрать город может. Где Это муниципальный милиция. Вы выполняете чьи-то решение суда? Покажите мне решение суда. Вы пришли ко мне сюда, повесили там. Вы кто, мужчина? Мужчина, Вы журналисты? Пришли. Решение суда, покажите мне на какой представе вы пришли сюда замки покажите человек. решение суда чего пришли нет, не помогу, Снимите не очки чтобы мы видим чего пришли вы на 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 помой, какой человек который спаивает молодежь наркотиками какой человек делает все, я как законопослушный гражданин, приду с решением суда, придет суда исполнитель, я выполню решение суда. Пусть покажут мне, на каком, на какой представе, на каких основаниях они сюда пришли и устраивают этот цель. Они меня просто заставляют обращаться в суд. Я опять подал исковые заявления. Будет у них решение суда, я выполню решение суда. А это что что? Что? Это мое решение, мне решение, не миское ради. Я могу судиться, сколько положено. Скажи, пожалуйста, а что да. такое решение было указано? Вот сейчас Вся я э, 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 написал заявление в Ровенский апелляционный суд о том, что я прошу миску Раду продолженный, Продолженный термин дии. Догорова оренда з 2007 розумієте? Минулої зустрічі ви говорили, що є рішення суду, в якому обороняють якому вам міській е, раді продовжувати. Вони оренду. скасували в Житомирській суді. Я подав апіляцію. Ні, там в було рішення Вищого адміністративного суду. На що на що? Чого? На що того, щоб заборонити продовжувати? Где там написано? Оренду. Ну, ви почитайте, Покажіть мені рішення, де заборона аренд. Покажите. Там прийняли продовжувати. Ну, ви... оренду. там не, за, э, не, за, э, не заставляли продолжить аренду. Там и никто не забовязал меня оставить эту территорию, потому что здесь майно. Здесь была раньше мусорка. Я был я вложил свои средства. Вот они мне приходят и перешкужают за, занятию предприемской деятельностью. Как это называется? Вот он в очках пришел, кто он такой? Представился. Если придет суд, он же не, э, грубо говоря, пришел ко мне в квартиру. Ну раз это мое майно, правильно? выше вы же журналист? Да, я журналист. Ну вот к вам пришли в квартиру и ломают двери. Без оснований, без санкций. Ну, вот, вот, милиционер и вот милиционер. Потому ну, что милиция пришла и... На чего? Ну вы приходите домой и говорите, на чего вы пришли? на, на представе решения суда. Есть судоисполнитель, есть решение суда. Пусть покажут мне. У вас все документы зараз на представе? Вы владеете? не меня. Все документы находятся в суде. Вы можете на... показать документы на представе? Основе... Кому? нам. Чтобы... Ну вот я сейчас был в горосполкоме, сейчас только приехал. На вы на питание. можете нам показать документы на представе? Давайте завтра. Прав... Послушайте меня. Вот давайте завтра. 12.00. Мы встретимся. Я принесу вам документы и, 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 буду апеллировать на, закон, на законодательство Украины, на какие подставе я здесь нахожусь. В 12 часов будь Тут? Да.